Друзья, трохи видоса. Разбираем. Там внутри вот такие вот фуфлыжный аккумулятор. Выкидаем, ставим средний класс. Даже вот взять в руки, наверное, на полтора раза тяжелее. Ну можно писать, что там песок, писать что угодно. Я себе знаю, что там. Ну что, ставим его сюда. Разбираем. Вот, пожалуйста, там вот такие вот синенький, ну, всякие, наверное, я не знаю, проверочные, обкаточные, хрен его знает. Они раз заряжены, нормально сейчас работают, светят, вот. А потом, через, через время, очень-очень погано светят. Буквально через день. А все уже проверены. Поехали дальше. Ребята, розовий це той, що я буду ставити. 3,90. Оцей посередині це розряджений старий. А оцей той, що я щойно зняв з фонарика. 3,80. Все, оцей, ставимо. Без припою, без нічого. Все на скрутки Скрутив. Вон зажигалка і отверточки, щоб розібрати. Все. перевірка мікрофона. не работает, поломал. Пиздец. То оказывается, когда ты отключаешь батарейку, тут внизу есть кнопочка включить-выключить. Він полностью выключается, и режимы не работают. Надо нажать на кнопку. Теперь все работает. Первый режим. Ось, включаем. Первый режим. Він отак світити, другий режим, отак світити, третій режим, отак світити Ставимо на перший. Забираємо назад. Я ті не буду. Отак от, от. Пахабно зато працює. І побачимо, наскільки хватає Всі ставте лайк. Надо Зажигалка і така отвертка І старий-старий от повербанк, якому може год 6. Жду коментарі.